Да уж, пиздец, вот это прикол, блядь. Хуй соскучишься, нахуй, зато. С этим всем делом. Машины наши, нахуй. Стартер откручен, заебись. Может там еще, нахуй, полмашины откручено, нахуй. Там, нахуй, на плюс-минус, блядь, на саморезе каком-нибудь. Да уж, весело живется, блядь. Да. Слушай, ну вот реально, ну ведь я вот заезжал там пацанам. Он так откручен, он, блядь, это вот он, блядь, открутился не вчера, не сегодня, нахуй. Я так думаю. Он, блядь, в течение долгого времени вот так откручивался. Уже. Стопудово. И никто нихуя никак даже. Это о чем говорит? О том, что... Вообще надо дроссель поменять, нахуй. Я его снимал, почистить его хотел когда. И вот внизу он там один болт, сука, задроченный. Не смог его открутить. Ну, они там прикипевшие, нахуй. Эти сорвал несколько штук, а один как не ёбся, блядь. Пиздец, бесполезно. Чтобы этот клапан почистить, нахуй. Здесь-то почистил, а хули толку. Всё, пизда, стойка, нахуй, да, с пляжа. У тебя тоже на стойках или на колах? Стойка. На тейнах. Пружинами занижение. Тоже что-то печальненько. Вот она, эта ебаная перхоть, да? Че, пиздаем? Аля. Вот. Сняли стоечку. Ну-ка посмотрим, что у нас тут. Блядь, нету фонарика, нахуй. Второй же телефон есть. Сука. Вот. Уже. Так-то вроде тут все так культурненько. Культурненько. Братишка, надо поправить эту хуйню сразу. Сейчас. Туда ее, чтобы она не вылазила. Захуярить. Ну и там тоже нормально еще. Линка так себе, нахуй. Да, и салимблоки хорошие еще. Пиздец, это что, все зазря, нахуй? Это тоже еще нормально.
Ну, как, она еще... Ну, конечно, не совсем пиздец. Но еще походит. Он как бы еще хороший. Пиздец. Как так, блядь, а? Да она вообще нормально еще. Да она вообще нормально еще. Вот такие вот дела. Разбираем нахуй, пиздец. Да. Пиздорики, да? И что это за скрип такой жесткий был, нахуй? Нихуя непонятно. Это еще нормально, она еще походила бы, похуй вообще. Он, блядь, кое-как шевелится. Короче, пиздец. Сольный блок тоже что такое хороший, нахуй. Не разъебанный, ничего. Эти еще хорошие. Все нормально. Ну, блядь, скрежет такой был, пиздец. Ебаный в рот. Непонятка. Блядь. А если все-таки вообще в линке дело, нахуй? Да. Такая вот херня, ребят. Хуя непонятно. Такой скрип стоял, как будто пиздец там что-то, блядь, сейчас вот-вот отвалится, нахуй. А по факту, блядь, все он нахуй на месте, в более нормальном состоянии, блядь. Шаровая нахуй и все остальное. А что за скрип был, хуй его знает. Пиздец. Здесь он тот пидорас, может, понапал, нахуй. Это вот грязь, нахуй. Вон грязь. И оно при повороте руля еще было так, нахуй, туда-сюда поворачиваешь. Ну. Скрежет такой прям хороший был. Шаровая нижняя нормальная, нахуй, да? Льняная. Ну, как бы нормально вроде. Как тебе показать-то, блядь? Так, о, вот так, да? О. Ну, короче, пиздец, непонятки какие-то. При повороте не до конца поворачиваешь, потихонечку выворот делаешь, выворот такой раз, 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 так. Хуякс. Скрежет такой прям жесткий. И качаешь машину, нахуй, тоже. Блять. Пиздец. Что-то я вообще тебя нихуя не пойму. В чем было тут дело, нахуй? Пиздец, только зря все сняли, нахуй. Просто пиздос. Какая хуйта нездоровая. Шаровая хорошая. Эту хуйню почистить надо.
попробовать почистить. Что может еще тут быть? Не было нихуя. Началось вот эта хуйня. Вот эта хуйня нет. А такая вот поебутиха, поебуриха. Пришлось помочь. Чё стартер нахуй, оказывается, откручен, блядь. И он там вон болтается нахуй. Охуеть. Сейчас закрутим, поставим нахуй. Заебись. Да. Главное сейчас его закрутить, поставить нормально, чтобы хуя что он открутился, хуй плет. Вот. Добрый, ребят, я, блядь, извиняюсь за такое видео, блядь, в плане, что, блядь, не выспался, короче, нахуй. Туда-сюда, немножко работал, хули поехал, думаю, с утра сразу же смотреть, что за хуйня, не оставлять надолго, поэтому маленечко где-то плохо слышно меня, потому что, блядь, состояние, ну, шаровая лежит, купил новую, ну, хули, будем все равно ставить, что делать. Раз уже купил. Ну, либо отвезти обратно, поменять ее, отдать, деньги забрать. Да и все. Тата еще нормальная. Все, в принципе. Так, наверное, сделаю. А потом уже сразу две менять, нахуй, желательно. С двух сторон. Потому что сейчас он обратно стойку собрать, да и все поставить. Потому что все целое. Все в нормальном состоянии еще. Продюжит, нахуй. Вот, короче, такие дела. Она пока на паузу. Там общаются пока ребята. Пока на паузу поставлю. Чуть позже. Прям реально хороший. И нихуя вот не пойму. Саленблоки я посмотрел, тоже нормальные. На рычаге. Не лопнутые, не треснутые, нихуя. Здесь тоже все. Чики-пики нахуй. А влево-вправо, вот так, если рулем туда-сюда. Сейчас поэтовать. Завести надо нахуй, да? Да почему так можешь, по идее, она сейчас будет легко. По идее, да? Вот. Как и было, вот. Сейчас нету нихуя. Пидорас. Сука. Замкнулся. Я замок даже еще работает.